Привет, и меня зовут Женя, и я играю в Кубу. Так, -1. Еще один. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки и колокольчик. Пишите свои комменты. Снимать мне еще какие-нибудь видео или нет. Так. Ой, сразу говно немного виснет, поэтому чуть-чуть буду нубить. Так. Ай. Ладно, умер. Ничего страшного. Пойдемте. Самое худшее это винтовки. Опять. Дробовик что-то мне не нравится. Еще автоматы. Убил. Повезло. Так. Надо еще один раз сделать. Есть. Есть. Убил. Все, это самое худшее. Ай, кстати, убили. Так. Блин, пока нацелился. Винтовки это не для меня. У меня автоматы и эти автоматы только точнее. И пистолеты. Блин, удрал. Блин. Планктон меня убил. Ну, вылез планктон или кто это там. Ладно, сейчас я постараюсь кого-нибудь еще убить. Мне надо с винтовки несколько убить. Так. Давай, есть. Еще одного бы убить и все. Черт. Так, вот этого надо убить, все, я свободен от винтовок, наверное. Так. Ай, нет. Хедшот далека. Угу. Сблизи начни. Так, погнали дальше. Надо еще одного убить, не будет это другом. Все, автомат хорошо уже. А у него тут походу. Да. 31 попытки убивает. Здесь забыл. Я этим много болею. Блин, пока кашля у меня убили. Бой. Так. Раз. Все. Пестик. Надо закончить бой. Блин. Сейчас, ребят, его допопью и вернусь.